Задумался ли ты сделать свою игру? Вот и я задумался. В этом видео я покажу тебе некоторые наработки своей игры. Всем привет! В этом видео мы рассмотрим некоторые механики моей игры, которые представлены здесь, на этой сцене. Первая механика — это просто открывающаяся дверь на букву Е, ну или на клавишу. Вторая механика — это открывание чего-либо с помощью рычага. Третья механика — это открывание с помощью либо магии, либо электричества. Заряжаем батарейку или подаем электричество, отключаем подачу электричества, дверь открывается, закрывается. Третья дверь должна открыться после разбиения 3 объектов. Вот, первый, второй, третий объект разбили, все, дверь открылась. Но дверь не может быть закрыта при разбиении объектов, остальные двери открываются, закрываются. Четвертая дверь. Мы должны либо кодовый замок, либо еще как-то ввести что-то, и тогда оно откроется. Как видим, здесь ничего сложного, смотрим на код, открываем. Следующая дверь открывается с помощью фигуры. Берем фигуру, идем, вставляем. Здесь, чтобы дверь открылась, нужно прокрутить фигуру, чтобы определенная сторона смотрела на нас. Вот, открыли. Ее также нельзя закрыть, эту дверь. В телепорте дальше там будут 3 таких фигуры. Сейчас рассмотрим следующую дверь. Здесь нажимная плита и какой-то тяжелый предмет. Вот мы его опускаем, дверь открывается, поднимаем, дверь закрывается. Снаряды будут типа мыльный пузырь. Кинули снаряд, соответственно, предмет поднялся, лопнули мыльный пузырь, предмет упал и нажал кнопку. Следующая — это просто кнопка, на которой мы стоим, и что-то открывается. Если мы на ней не стоим, то она закрывает. Здесь мы рассмотрим телепорт, который открывается с помощью рычага, активируется. Вот, но встав на него, мы не можем никуда телепортироваться, потому что нам нужно включить телепорт, к которому он привязан. То есть 2 телепорта есть, например, и мы должны включить оба, чтобы между ними перемещаться. Вот мы вставили 2 фигуры, и нам нужна 3-я. Здесь мы подбираем 3-ю фигуру, а также ключ. Здесь есть лестница, поднимаемся по ней, подходим к еще одному телепорту, зажимаем Е, и мы перемещаемся к 4-му телепорту в комнату. Также можем подобрать здесь вещи, посмотреть на огонек, свет, факел, которого нет, который есть, дверь прозрачная, потом дверь просто открывается, и тут какие-то эффекты тестовые. Так как у нас игрок сильно высокий, нужно все время пригинаться, чтобы выйти. Вот мы вставили, и теперь нужно прокрутить определенным образом 3 этих фигуры. Раз крутанули, не активировалось, 2 не активировалось, 3 активировалось. Вот методом тыка можно сделать, но скорее всего я в игре сделал какие-то подсказки. Итак, мы можем телепортироваться теперь вон на тот желтый телепорт с этого синего. Вот так, туда-сюда. Также нужно будет сделать, чтобы при перемещении игрока игрок сразу как-то поворачивался в каком-то направлении. Например, чтобы он не... Если телепорт будет будка, то чтобы игрок перемещался соответственно, лицом к выходу, а не в стену куда-нибудь. Дальше здесь есть 4 платформы, 1 ездит, и 3, когда игрок на них наступает, они просто падают в пропасть. 4-я платформа ездит, но если игрок сейчас на нее встанет, то он никуда не поедет, он будет стоять в воздухе на месте, а платформа поедет дальше. И из-за этого игрок упадет просто в пропасть, и все. Поэтому нужно будет либо убирать, либо переделывать. Дальше мы рассмотрим меню. Вот мы нажимаем на паузу и меню. Идем мы в меню,
Смотрим. Здесь у нас есть информация о вашем ПК, есть информация о версии, названии игры и FPS. Продолжить игру мы не можем, потому что это не работает. В новой игре мы можем начать новую игру, но тут тоже все не работает. Для этого нужно выбрать слот сейва. В дальнейшем, скорее всего, либо будет один слот, либо будет также 3. В загрузке мы, конечно же, можем загрузить уровень. Переходим обратно. Есть выход из игры, он работает только в билде. То есть в Unity нельзя выйти из игры, когда ты в редакторе. В игровых настройках есть гамма, которая не работает. Есть мышка, которая не работает. Системные инфы — это ваш ПК. Отключение FPS счетчика. И язык — это поменять язык. Звуки. В звуках есть 3 ползунка. Первый ползунок делает громче, тише все звуки вообще. И, соответственно, эффекты и музыка делают громче, тише, эффекты отдельно и отдельно музыку. Сильно громкая, скорее всего, музыка надо сделать потише. В графике мы можем выбрать разрешение экрана, включить-отключить полный режим отображения, включить-отключить вертикальную синхронизацию, но почему-то в редакторе она не работает. Странно, хотя в билде работала. Можем выбрать поле зрения, также сглаживание включить-отключить или выбрать, и настройки графики. Низкие, средние и высокие. Вот, мы видим, что меняются кнопочки и иконки, разрешение у них становится меньше. В контролях мы здесь должны просто переназначать кнопки, смотреть управление и все такое. Сейчас это все не работает. Вот, мы посмотрели на все механики, поэтому подписывайтесь на канал, ставьте лайки, пишите комментарии. В следующем видео я покажу вам мои 3D модели. И скоро увидимся.